Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки, да. Но хотят там и опилки, но кричалки и вопилки, а также шумелки, пыхтелки и сопелки сочиняю я неплохо иногда. Да. Хорошо живет на свете Винни-Пух, оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет, а ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя подкрепиться. Да. Трам-пара-па-пам-пара-па-пам-пам-па. Пум-пурум-пу-пум-пурум-пу-трам-пам-па. Пум-пурум-пу-пум-пурум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум.